Вы открыли холодильник, чтобы достать фрукты и овощи. И видите, что под ящиком скопилась вода. Отключаем холодильник от сети, не паникуйте. Ремонт не будет стоить вам ни копейки. Мы постараемся с ним справиться без помощи мастера. В вашем холодильнике засорилось дренажное отверстие. По нему вода должна уходить из холодильника и там испаряться. Попробуем устранить засор. А сделать это можно при помощи резиновой груши. Берем теплую воду, вставляем в отверстие слива и резко выдавливаем воду. Только прошу учесть, что для холодильников системы No Frost такой способ не подойдет. Засор прочищен, и никакого дорогостоящего ремонта нам не потребовалось.